Я недавно занимаюсь стройкой, и я начинающий блогер, но за это время я поняла одно. Много споров об инструменте и мнения, сплошные эмоции. Кто лучше, кто хуже, а как разобраться-то? Нужны факты. Поэтому я решила сделать такой тест-драйв, чтобы в нем было максимальное количество основных брендов. И первым я решила протестить шуруповерты 18-вольтовые 1,5 ампер-часа в диапазоне от 5 до 10 тысяч рублей. Но все упирается в деньги. 14 шуруповертов общей стоимостью около 100 тысяч рублей купить за свои деньги, и что потом с ними делать. Я столько не зарабатываю, а провести такой первый обширный тест очень хочется. И обратилась я за помощью в компании. Много кого просила, кому писала. В результате меня услышали и поддержали только парни из 220 вольт и Атон Маслов из Суперсервиса. Спасибо вам огромное, что вы дали мне шанс реализовать такую идею. А вам, дорогие зрители, увидеть такой интересный разнобрендовый тест-драйв. Причем эти новые шуруповерты после теста мы подарим вам, мои дорогие подписчики. Привет, друзья! Я Олечка, и сегодня будет крупнейший тест шуруповертов. Поехали! Для начала я хотела бы сказать об особенностях наших участников. Например, Ryobi и Stanley решили продавать шурики в сумочках. И интересно, но мне кажется, при ремонте это совсем не практично, а хорошо только для дома. А Dexter и Ryobi решили схитрить. Они добавили в комплект лишь один аккумулятор. Так что будьте бдительны, когда выбираете их по цене, потому что у Dexter стоит аккумулятор аж 1750, а у Ryobi 3700. И поэтому в итоге он получается самым дорогим шуруповертом, ведь цена его выходит 11500. Кстати, кроме этого, эта парочка еще нашла чем выделиться. У Dexter у единственного снимается патрон, что чрезвычайно удобно. Он становится очень коротким и легким. А у Ryobi есть магнит, тоже классная вещь. А у Bosch у единственного есть быстрая замена щеток. У остальных шуруповертов дополнительные функции более-менее стандартны, поэтому давайте перейдем к обзору каждого из них. Makita. Есть бита, весит килограмм 714 грамм, у него 13 диаметр сверла, есть крепление для держателя. Сборка хорошая, устойчивый, батарея легко достается и вставляется. За это за все по 5 баллов. Резинки не все защищают, так что 4 балла. В руке его держать удобно, но ручку бы потоньше. А удобство переключения на 5. Итого допы на 4, эргономика на 4,6. Hitachi. Есть бита и 3 битодержателя. Есть держатель и шнур, также 13 диаметр. Устойчивость на 5 и сборка тоже. Батарея у него туговата, так что 4. Зато все прорезинено на 5. Из-за толстой ручки держать его неудобно, так что 3. Но переключать удобно на 5. Вес килограмм 755 грамм. Итого допы на 8, эргономика на 4,5. Hammer. Есть индикатор батареи, фонарик автономно не работает. Шикарный набор бит и сверел. Вес у него килограмм 220 грамм. Сборка и устойчивость и батарея на 5. Резинки на 3, удобство ручки на 4, но удобно переключать на 5. Итого допы на 6 баллов, эргономика на 4,5. Bosch. Есть автономный фонарик, быстрый доступ к щеткам, 13 диаметр сверла. Сборка, устойчивость и батарея на 5, но вот резинки подвели на 2. Удобство ручки на 4, а удобство переключения на все 5. Вес 1 кг 615 грамм. Итого допы на 7 баллов, эргономика на 4,3. Статус. Есть шнурок, пузырьковый уровень и 13 диаметр. Но сборка у него ужасная, да и устойчивость тоже на 1. Резинки на 3, ручка у него толстая и совсем неудобная, и переключать тоже одной рукой неудобно. Есть элементы, которые мешают, так что это все на 2 и батарея тоже.
Вес у него 1 кг 611 грамм, так что итого у нас допы выходят на четверку, эргономика на 1,8. DeWalt. Есть фонарик автономный и долго светящий. Крепление для держателя 13 диаметр. Сборка у него на 4 зашатающиеся батареи. Устойчивость на 5, съем батареи тоже на 5. Резинки на 2, их почти нет. Но он самый удобный и по ручке, и по переключению. Вес у него килограмм 668 грамм. Итого допы у него на 5 баллов, эргономика на 4,3. Зубр. Есть фонарик, индикатор батареи, бита. Сборка, устойчивость батареи, удобство и удобство переключения на 5, а вот резинки подвели на 3. Вес у него 1 кг 140 грамм. Итого доп функции у нас на 6, эргономика на 4,6. Еще фишка, он не закрывается, пока не снимешь аккумулятор. Любимая Метаба. Есть 2 бита-держателя, автономный фонарик, обычный держатель, сборка, устойчивость батареи, резинки, все на 5. Это образец по резинкам. Удобство на 4, но удобно переключать одной рукой, поэтому 5. Вес у него 1 кг 319 грамм. Итого доп функции на 5, эргономика на 4,8. АЕГ. Есть фонарик, бита-держатель, сама бита, индикатор батареи, 13 диаметр сверла. Сборка на 4, батарея, устойчивость резинки на 5, удобство на 4. Он тяжелый, толсторукий, но удобно переключать. Вес у него 1 кг 806 грамм. Итого допы на 8 баллов, эргономика на 4,6. Dexter. Есть 3 биты, 2 держателя, система Quick, фонарик, 13 диаметр сверла. Сборка, устойчивость батарея, все на 5. Резиночки на 3, удобство ручки и переключения на 5. Вес у него 1 кг 418 граммов. Итого доп функции на 9 баллов, эргономика на 4,6. Энхел. Есть фонарик автономный, индикатор батареи, держатель. Сборка у него, устойчивость батареи, резинки и удобство ручки, все на 5. А вот переключать неудобно из-за деталей корпуса. Из этого 3. Вес у него 1 кг 411 граммов. Итого допы у меня на 6 баллов, эргономика на 4,6. Стэнли. Есть автономный фонарик, бита-держатель, 13 диаметр сверла. Сборка, устойчивость батареи, резина, все на 5. По удобству, по всему на 4. Вес у него 1 кг 638 граммов. Итого допы на 5 баллов, эргономика на 4,6. И есть модная сумочка. Black & Decker. Есть битка, бита-держатель, фонарик, индикатор батареи, автосенс. Сборка у него на 3, устойчивость на 5, батарея на 4. Резиночки на 3, удобство ручки на 4 и удобство переключения на 5. Вес у него всего 1 кг 255 граммов. Итого доп у меня на 9 баллов, эргономика на 4,1. Ryobi. Есть фонарик, индикатор батареи, 13 диаметр, бита-держатель, магнит, пузырьковый уровень. Это аккумуляторная серия и у него есть бита. Сборка, устойчивость, съем батареи на 5. Резинок почти нет, так что 2. Удобство ручки на 3, толстая слишком ручка, и удобство переключения на 5. Вес у него 1 кг 723 грамма. Итого допы вышли аж на 11 баллов. Зато эргономика на 4,2. Это табличка с результатами. Зеленым выделены итоговые результаты и места. Что касается самих тестов, первый критерий – это вес. Чем меньше, тем лучше. Эталон Зубр. Далее колонка с доп функциями. Обычные функции я оценивала по 1 баллу, а такие как индикатор батареи, съемный патрон, магнит, я их оценивала за 3 балла.
13 диаметр патрона приносил 2 балла. Эталоном стал Ryobi. Далее эргономика. Я ее рассчитывала как среднеарифметическая от всех показателей, что я озвучивала. А последние два показателя – это размер и цена. Чем меньше, тем лучше. А теперь давайте представим, как должен выглядеть идеальный шуруповерт. У идеального шуруповерта есть быстрый доступ к щеткам, есть магнит. Резина должна иметь практичность, а не подчеркивать дизайн. Аккумулятор должен быть серийным. У него удобная ручка и фонарик с задержкой с отдельным включением. Должен быть съемный патрон, крепление на одежду или лестницу. Много креплений для бит. В комплекте должен быть набор фирменных бит и место для их хранения в ящике. А стоить не более 8000 рублей. Он должен быть легкий и компактный. Обязательно индикатор батареи. Без него вообще никак. И, конечно же, 13 диаметр патрона. Итак, вот он топ-3. Первое место это Dexter, второе Zubur и третье это Hammer. Почему же они стали победителями? Потому что у них низкая цена, небольшой вес, они компактные, у них много различных дополнительных функций, которые очень облегчают жизнь, приятные дополнения, и все это сыграло свою роль в этом тесте. Но вы не расстраивайтесь, маркетинговая особенность это не самое главное, и следующий тест нам покажет, кто же самый сильный. А 4 января будет нереально крутой тест производительности. С моим специально приглашенным гостем мы сделаем более 300 отверстий 25-м сверлом. Будем использовать 30-сантиметровые саморезы. Смотрите, будет весело. Итак, друзья, мы видим, что в данном тесте более дешевые и менее именитые шуруповерты берут допами, размером и весом. Прошу, не убивайте меня, любители своего бренда, это всего лишь мое личное мнение и всего лишь промежуточный тест, который анализировал лишь внешний вид и всякие дополнительные функции. Но, к сожалению, данный тест не затрагивает долговечность и надежность инструмента. Поэтому, если ты болеешь за свой бренд, обязательно зайди в описание к видео, там находятся 2 ссылки для голосования. Проголосуй за свой бренд, и это добавит ему немало очков. Так как, к сожалению, в вопросе ВКонтакте можно добавить всего лишь 10 позиций, поэтому я разбила на 7 в одной группе и 7 в другой. Так что заходи в обе и ищи свой любимый бренд. Все ссылочки будут в описании. Прошу голосовать за тот бренд, который вы любите, основываясь на своем личном опыте, который прослужил вам верой и правдой долгие годы. Заходи и голосуй. А ваше голосование и будет тест надежности. К сожалению, мне этот тест не провести. Я их, конечно, могу оставить на 2 года все, но хочется их разыграть среди вас. Так что ждите, в следующем видео будет розыгрыш всех этих шуруповертов. Подписывайся на канал. Здесь говорят правду.